коня, врагов выживал в соседях, и дам возил цветы, и дамы, конечно, тоже засматривались на меня, точь-в-точь, как теперь на этих засматриваешься ты, о боже, боже. Теперь времена иные, и сам я уже в годах. Мне лошади безразличны, как, впрочем, и всякий зверь. А ты, молода, иные, и эти на лошадях уж тем тебе симпатичны, что держатся чуть резвей. И все это так понятно, ты хочешь иметь успех. Ты вся еще в полном цвете своих 28. Мне даже слегка приятно, что ты на устах у всех. Но мне неприятны эти с цветами лошадьми, о боже, боже. Не спорю, порой местной ревности непокой, страдание дает прозренье, в прозрении благодать, но я-то почти у бездны до края подать рукой. Недолги мои мгновенья, и некогда мне страдать, поэтому пусть в ответе за все остаюсь я сам, но ненависти и страсти в себе я не заглушу, и если на завтра эти еще раз прискачут к нам, я их разорву на части, а лошадей задушу, о боже, боже.